Минулої суботи один з популярних закладів нашого міста святкував десятиріччя та дозволив собі порадувати гостей справжніми зірками запрошені гості Тамерлан та Олена Амаргалієва. По перше, я вас вітаю із святом. Скажіть, чи складно воно десять років займатися ось цією роботою? Ой, складно. Бо треба працювати і ночі, і, і днем. Як вам вдається мати успішний заклад закладів такого тривалого часу, без суттєвого ребрендингу, можна так сказати. Адже ця, адже ця назва вона весь час одна і та ж сама. Ну, мабуть, тому що ми любимо це, заведення, тому що ми тут живемо в Святошині, правда і днем і ночі. Батьки починали, ми продовжуємо. Ну, думаю, мы, дети наши будут продолжать. Що чекая в наступне 10 років в Святошином? Ну, все самое-самое-самое. Надеюсь, что у нас кризиса уже не будет, что у людей будут деньги, что мы будем почаще приглашать э, звезд. Тамерлан і Олена Амарглієва, популярний український дует, Тамерлан з Одеси, кандидат у майстри спорту по дзюдо. Олена родом із Черкас і займається музикою з дитинства. Багато часу проводять за кордоном, намагаються поширювати свою творчість у Європі та навіть за океаном. Англомовну версію пісні Ти тільки Мой було записано в легендарній студії Paramount Recording, де свого часу записувались Майкл Джексон, Снуп Дог, Нелі Фортадо та інші. Это Тамерлана Алена Маргалиева. Выдавитесь в Weekend Express. Ну, знаете, как бы публика, она в каждом городе может быть какая-то своя специфическая такая особенность, да. Вот. Нам очень приятно выступать, конечно же, в нашей стране, да, Украине в России, очень приятно выступать также за рубежом. Мы сейчас только вернулись с Кишинева, вчера мы выступали там. В общем, тоже было очень приятно. Совсем недавно мы вернулись с тура по Прибалтике, вот, где мы собирали там рекордное количество людей на наших концертах. Это было, в первую очередь, удивление для нас, а вторым удивлением было это для организаторов, потому что они думали, что соберут людей, но не настолько много. Благодарная публика там, где менее всего привозят артистов. То есть, когда артиста привозят редко, публика ждет артиста. Вот. Где, везде, где мы не выступали, кстати, особенно в России, там очень благодарная публика. И нас там очень хорошо принимают. Говорят, что в Киеве самая такая разбалованная публика, но на самом деле люди, которые любят наше творчество, они приходят на наши концерты, естественно, как бы поют вместе с нами очень много людей стараются ищут каких-то продюсеров участвуют в разного рода телешоу телепроектах и э, совет как стать популярными от вас честно говоря это такой момент личный да вот сейчас это стало доступным опять же вот телепроекты какие-то да там фабрики звезд там помимо фабрики звезд есть еще там X Factor там Украина Май Талант и так далее ну с этими проектами нужно быть очень осторожным. То есть как бы с одной стороны это за свет идет, но с другой стороны там тоже, допустим, раньше участвовал в некоторых из таких проектов, о которых говорил Тамерлан. Вот и тем не менее не остановилась на своем, даже если где-то были какие-то неудачи, там поражения, то что э, были разные проекты там и до нашего дуэта у меня я себя пробовала в разных стилях. Важна удача для человека. Вот. На данный момент сейчас э, открыты горизонты интернета, да? Вот, взять того же Джастина Бибера, как он попал в свет. То есть все через интернет. Также помимо него очень много таких талантливых музыкантов, артистов, да, которые просто записывают свои треки инструментально, там, на гитаре и так далее. И видео выкладывают там в YouTube, например, да. И тем самым как бы набирают свои там просмотры, тем самым своих там подписчиков, своих зрителей и так далее. То есть раньше этого не было. Сейчас этому уделяется очень большое внимание, да, повышенное внимание. Так что сейчас решает реальный интернет, как люди могут без ротации, да, там, грубо говоря, в других странах быть популярны там. Все через интернет. Приятно, что люди знают песни, поют нас с нами, то есть хорошо повеселились У дівчини мрії, яка має бути освіта, робота та хобі. І чи має бути щось з цього взагалі? Якщо вона розумна, то в неї вища освіта. Робота, мабуть, та, яка е, дає людям радість, радість, яка їй подобається. По перше, вона повинна полюбляти якийсь спорт, мабуть, фітнес. Ну, звісно, обов'язково вища освіта. Обов'язково, сама независимая. Ну, потому что надо. Даже если будет хороший муж, он выберет обязательно достойную себе жену, чтобы у нее было и образование, чтобы она могла в случае, чтобы там не было с мужем, скажем так, со спутником жизни прокормить свою семью. И главное, чтобы она тебе нравилась, чтобы работа нравилась. Тогда я считаю, что... Вот человек в ней будет, мая будет работать? А, чтобы... работа, ну, ну, я ж не знаю, есть всякое, допустим. Главное, чтобы ей она нравилась, чтобы она ходила на работу ну, и отдыхала. Знаешь, ходишь на работу, отдыхаешь. Заниматься должна только свои мужчины. А девушка должна быть милой, доброй, хорошей, а скромной, в прозрачном платье. <святый> а как ты моя буду освита при этом, за внешнему выглядом? Эм, а освита должна быть... Эм, она должна быть просто умничка разумничка вот и все. А как в ней будет работа? Моя будет в ней заголе работа, чи не? Да, помогать детям, там, нуждающим, и быть хорошей просто. А какое хобби? Хобби? Рисование. Это очень мило. Вы знаете, наверное, точно не ночная работа какая-то, потому что так как я администратор ночного клуба, это очень сложно. Наверное, что-нибудь офисная работа. Работа не очень важна, в принципе, поэтому они обращаются к нам за деньгами. Высшая, чтобы хотя бы соответствовало моему уровню. У меня а, самого высшая. А хобби? Хобби? Я. Ну, потому что бурса все-таки не соответствует, скажем так, стандартам чуть-чуть. Это был перформанс. Продолжается Уикенд экспресс.